Что-то засвистело в правом заднем колесе. Хоть бы не ступится. Буду смотреть. Вот, снял колесо, снял суппорт. Вроде как подшипник живой. Сейчас откручу эту гаечку, буду смотреть, что там. Ну, кажется, что там что-то болтается. Возможно, что от ручника что-то слетело. На удивление быстро открутилась. Кстати, вот такая вот гаечка. Вот такой головкой открутил на 30. Вот, 12-гранная. Ну вот.